Для того, чтобы выбрать мощность стабилизатора, ну начинаем 220 или 380 220, значит надо однофазный стабилизатор. Ну условно это частный дом. Допустим, он имеет там, кондиционер, стандартный набор, кондиционер, холодильник, телевизор, микроволновку, там стиралку, посудомойку. Да? Есть, слаживаем суммарную мощность потребителей. То есть если многие люди говорят, а мы всем не пользуемся. А пришли гости и включили все. Стабилизатор стоит в подвале, свет пропал, Новый год 12 часов ночи. Кому это надо? Тем более, что если там, посмотреть прайс, разница между моделями там, может быть 800-900 гривен, там, 1000 гривен, может быть, может быть меньше даже. Да? То есть, мы ну, покупаем модель меньшей мощности, многие пытаются на этом сэкономить, потом получают проблемы и ходят, там, значит, жена не включает стиралку, потому что я там что-то делаю. Поэтому да? ну, не есть правило. То есть берется полная мощность, слаживается вся мощность. И стабилизатор выбирается по простому закону ума, скажем так. То есть нет никаких коэффициентов, никаких поправ. Есть закон ума. Вот, допустим, стабилизатор вот это 3,5 кВт. Значит, 3,5 кВт. Почему он называется 3,5 кВт? Потому что автоматы, автоматические выключатели вот, вот здесь его видно, в этих моделях он сверху стоит. Они имеют определенный ряд. Э, стандартизированный у нас это гост у них это ЕГ. То есть э, вот автоматы идут там 10 16 25 32 ампер вот здесь 16 ампер автомат стоит 16 умножаем на 220 вольт номинальное напряжение получаем 3500 то есть вот эта модель называется 35 кВт э, дальше мы э, зная напряжение в сети э, на объекте допустим это 180 да, вольт там всегда 180 вольт плюс-минус или допустим там всегда там 200 но бывает 180 мы берем нижнее напряжение которое возможно да, на данном объекте э, и умножаем его на ток автомата который мы предполагаем э, приобрести да то есть мы берем 180 вольт и умножаем на 16 ампер. и мы получим мощность э, э, которую стабилизатор отдаст при этом напряжении стабилизатор при падении напряжения в сети а, теряет свою мощность. Ну, по закону Лома. как бы тут от этого никуда не денется. Он энергию с воздуха врать не может. И вот э, мы получаем, допустим, мы насчитали там 11 киловатт нагрузки, да? Вот. И у нас есть 180 вольт. Вот. Мы берем 180 вольт, умножаем на 50 ампер калькулятора по другой нету ну, получим 7,5 кВт значит этого мало значит надо брать модель большей мощности там 13,8 или 17,6 киловатт вот так подбирается стабилизатор не надо не давать никаких запасов то есть мы стабилизаторы проектируем изначально на э, если он рассчитан вот этот стабилизатор на 3,5 кВт, киловатта то есть будет отдавать но в то же время не надо экономить на там, мы всем не будем пользоваться, мы там не будем там все включать. То есть вот этого делать не надо. Э -э ошибки при выборе стабилизатора. Первое это мощность. Люди, как правило, покупают меньше мощности, тем что вот, оно дешевле. Первая ошибка. Решается. Если того, стабилизатор имеет товарный вид, в течение всего гарантийного срока его можно поменять на любой другой мощности с доплатой по прайсу. Если он поцарапанный, подбитый, то оценивается ремонт вот этих вещей. Ну, скажем так, покраска вот этого корпуса обходится 400 гривен. Просто его разобрать и перекрасить. Это тоже возможно в течение всего гарантийного срока. Вторая ошибка. Многие люди считают, что... Купив стабилизатор, они не решают все проблемы. Стабилизатор энергию с воздуха не берет, он может ее только выравнивать, выше делать или ниже. Если на объекте старая гнилая проводка, ни один стабилизатор там не поможет. То есть первонаперво это должны быть хорошие контакты, должны быть нормальные провода. По крайней мере на объекте. Если нет возможности поменять провода там по всей линии, это понятно. Но частые случаи, когда люди покупают стабилизатор, подключают, говорят, вот он не тянет, срабатывает авария по напряжению, он выключается. Мы приезжаем на объект, а там в дом заходит два провода там, телефонные. Да? То есть, а у них там в доме там, 8 кондиционеров 20 холодильников. То есть, а работать оно не будет. То есть по-любому должны быть хорошие провода, должны быть хорошие автоматы. То есть есть люди, которые покупают стабилизатор за 5000 гривен и оставляют проводки они греются, перегорают, выключаются, Естественно, человек потом жалуется на стабилизатор, что это произошло из-за стабилизатора. Ошибка. Третье. Установка стабилизаторов в комнатах. Стабилизатор имеет шум. То есть вот эти новые модели стабилизатора шума практически не имеют. Старые модели имеют больший шум большие модели напольные 17,6-20 кВт шумят по-любому вот 3,5 кВт он сейчас не включен ну мы его тут особо в принципе и не услышим когда он начнет греться у него начнет работать вентилятор вентилятор будет работать ну где-то вот как проектор может даже громче То есть в комнатах его все равно